ощущаю сестры. Кстати, да. Значит, ты не стоял. Это вряд. Слушай, холодно, реально. Реально холодно. Парни, а есть кто-то? Понесло. Старая добрая херня. Ребята, сейчас 36 все закончится. Ударил в пах. Ты в пах ему ударил, Петь. Ты с ума сошел. Смотри, ему еще, может быть, девочку придется зайти. Пах ему уже не нужен. Хорошо горит. Близко уже, да? Уже сейчас штанина загорится. Уже нижний стул горит. О, фак. Ой, стой, подожди, это самое интересное для съемок. Нет, подожди, сейчас самое интересное. Чувак, это уже Вот. пиздец Не, полный. чуть-чуть еще. Я уже пиздец горю. Уходи! А что, ты думаешь, тебе больно? Расскажи, что ты Да. чувствуешь сейчас? Что, больновато, правда? Хватит разводи. Вы его жена? Нет. А есть это? Да пускай горит тогда. Я горю! Да прыгай. Нет! Терпи! Брус, ты мужик или кто? Петь, давай, ты можешь, немножко постой, чуть-чуть. Давай. Дайте ему. Теперь прыгаем через костер. Перепрыгнуть сможешь, Петрович? Давайте перепрыгнем. Давайте вдвоем, Петька. Долетел. Вакханалия продолжается. Ставь стул, ставь. Следующий прыгун. Сейчас чуть не насадился. Вот!